Ну, опять-таки, есть какие-то скрытые моменты по войне. Угу. Они что-то знают, там по войне скрытое, поэтому я считаю, что все равно как-то движение будет. Шестерка мечей падает. Тут дьявол и шестерка мечей. Ну, посмотрим. Короче, когда будет Трамп президентом, в России будет какая-то ответка. Дьявол и шестерка мечей. Движение и дьявол. Что это может быть? А, смотри, я просто понимаю теперь, почему это еще две недели назад. Я выходила в эфир на другие... Ну, люди помню, просто многие да, зрители, они по разным каналам ходят, как бы у всех по прогнозам по этим. Я помню, что просто я говорила о том, что знаю, что будет Одесса, и будут свечку ставить в... Угу, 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 угу. помнишь, ты, наверное, читала. тоже помнишь, да. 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 А я думаю, что эта ситуация проигралась. Мне тогда дико, помню, фанила Одесса, прям дичайшая фанила. И я сегодня, когда увидела новости, увидела эти видео, у меня аж начала... Не то, что мурашить начала, у меня аж прям, я аж дергаться начала. Я просто уже не вывожу. У меня бывают такие даже состояния уже, поняла? Типа, когда я... Ну, я, я типа, даже не просыпаюсь от взрыва уже. То есть, насколько организм уже, типа, знаешь, говорит... Насколько психика уже... На Доброй штука, ночи. Не то, что я всегда вставала под взрывы, типа, у меня такой чуткий сон, но у меня уже нервная система говорит, «слип», короче, все. И касательно Одессы, я тебе так скажу, сейчас по всей Украине будет не очень, потому что даже уже, даже уже проигралось то, что я говорила, что будет лететь по Карпатам, по горам. Угу, угу, но да, это было, давно, точно, это было да. давно, относительно месяца три назад, и оно прилетело вот сейчас, то есть уже четко там показывала, я помню, по виделке. Короче, вся Украина. Даже не назову никакой город, потому что я когда смотрела там карта мира, падает, эта карта мира, это прям глобально по Украине, поняла? Да. То есть у них шиза началась. Ну я не по картам, я чисто по ощущениям по своим, потому что тоже у меня на съемка была когда-то. Это не выставлялось в сторис на там проект наш. Там девочка была у нас уча... не участница, а гостья наша в первых сериях, короче. А там типа любовница мужа ну не мужа, а любовница ее парня, мужа, ну неважно. И я говорю, короче, есть красная машина, а мы с мертвыми тогда общались, они не знали, что у нее красная машина. Я говорю, будет у нее авария, типа, если она виновата и тебе что-то делала, у нее будет авария. Это опять-таки виделка, понял, включилась, пошла, mm -hmm. мертвая, показали картинку. Короче, прошло сколько с первой серии? Ну, месяца четыре точно прошло уже. Три, три с половиной, четыре, где-то так, четыре, наверное. И сегодня мне кидают фотографии, что такие красная машина разбилась на трассе, mm -hmm. понимаешь, с этой... Mm -hmm. Вот, я же проговорила, типа, что если она виновата, она получит свое, да? Вот. к чему я вела? Я это веду к тому, что я не по картам это, я типа, просто говорю по своим ощущениям, что я уверена, что будет в России будет Майдан, посмотришь. Прям чу четко говорю. Я просто не знаю, когда это будет. Поэтому я спрашиваю касательно нашего Майдана по датам. Вот только что пошло, даже не думала об этом. И это как-то связано все равно будет с Навальным, потому что в прошлый раз, когда мы по картам тогда смотрели, там падало, что как-то разгорится в России. Единственное, что я думаю, что эти митинги еще закончатся, какое-то время, там пару месяцев, и что-то будет в Москве. Ну, вот, Все-таки это Москва, это центральная Россия. Насколько я знаю, без карт, если и моим знакомым, То, типу, ну в Києві зараз не мають вимикати ще. І мені сьогодні дивно взагалі вранці було, що його вимикали. Это без карт. Говорю, не як ведьма, просто як человек, у якого є знайома угу. в енергетике. Вот. посмотрим, давай. Так, не обращайте уваги, коротше, я очень уставшая, потому що ми на съйомках эту девочку проважали. Все знають, про яку девочку я говорю. Она была неупокоена, и я тогда вот два дня с давлением ходила, и я не могу до сих пор, типа, ну как, не могу до сих пор, типа, отойти. Не морально, а просто физически. То есть надо восстановиться, у меня куча работы, я не могу восстановиться. И уже рабочая неделя началась, типа, надо эфиры еще проводить. Сейчас по свету наладится ли ситуация. Сейчас, секундочку. Светло. Ну, вымакать его будут, его, как не крутые, это скупки, ветлены падает. только мечей Ну хорошо, это понятно, все. А какой вопрос был? Помыкать его будут? Ну хотелось бы, конечно, но пока не вижу. Вот суд падает, станция, смерть, вот солнце. Там, там начнутся какие-то проблемы. Сейчас все-таки, во-первых, туз спинтакли, перевернутый, то что уже падало 300 раз. Это безопасность, система безопасности. Mm -hmm. И солнце. Проблемы с температурой. Снова будет какая-то фигня с температурой. Что-то они будут там крутить опять. Четверка мечей вот падает. Тут Зеленский должен ехать за Прошскую область. Mm -hmm. Было бы mm -hmm. предсказание... mm -hmm. Не-не-не, да, Покровский, да. я знаю. Да. Вот, вот не только недавно мне писали да. сегодня девочки, говорят, что мы это тоже предсказывали, предсказывали, что он будет куда-то ехать, поездка там скорая поездка выпала. То Запорожская область падает еще, вот скоро, да. вот прям должно быть у него. Не может, шесть там хорошие будет. Ну Чем аккуратно надо, потому что он здесь перевернутый падает, тройка мечей, с рыцарем мечей. Может быть либо обстрел, либо что-то еще, как было когда-то, тоже, блин, я предсказывала, что он поедет типа на юг, его там обстреляют, он тупо типа, поехал. Куда он поехал? Да на юг, его там обстреляли. Ну там по картам сразу выпало, что он будет жив, все хорошо. Просто вот. Тут то же самое, если поездка в Запорожскую область, надо аккуратно. То есть дорога, которую выбирают, может как-то другую выбрать какую-то. Вот что-то вот такое должно быть. По станции не вижу, пока я оккупации, честно. Надеюсь, что я увижу ее когда-то. Как можно скорее имею в виду. Видишь, Байден позволил ракетами бить по Курщине. Да-да. Такая туфта, честно. Вот такая туфта. Хоть бы уже не позорился. Вот честно, дед, ну не позорься. Уже раздражает. Уже прям так раздражает. Я уже просто, уже, не знаю, в рот насрать хочется, честно. Потому что либо ты уже давай нам доступ, чтобы мы уже полностью стреляли по ним, по этим донам конченым, понимаешь? Там я сегодня смотрел новости, там, блин, на мальчик мальчику погиб, блин, маленький, восьмилетний да. девочка, 14 летняя блядь, да дайте уже нам доступ стрелять в эту юбаную, извините, Москву, блядь. Прям этот Кремль сраный, что он, сука, под землю ушел уже. Я сегодня, блядь, реально рассмотрелась, мне так состояние не очень после съемок, потому что я пытаюсь отойти, а ну, когда не у покоя провожаешь, которого еще и убили, это, конечно, mm -hmm. то еще развлечение по энергии. Вот, я пытаюсь пособраться, и, и сегодня вот такие вот новости. Понятно, почему мне тогда Одесса шла, потому что мне реально сегодня эти новости прям что-то аж сильное восприимчиво как-то восприняло все это. Я стараюсь всегда, знаешь, как-то так, ну... Угу. Трематься остро, да. не разумеется. Спокойно, да. Не то, что остро трематиться, я не могу. Просто стараюсь как-то себе, и типа, не я не могу... Не, не, я не могу это близко не принимать. Тоже mm -hmm. будет неправда, потому что я водолея эмоциональная очень. Я всегда всех жалею, mm -hmm. типа я не могу так. Людей, типа, не люблю, но я очень сильно жалею, понял? Их как не крутить. Mm -hmm. типа. Ненавижу. Я ну, своих людей я люблю. И мне очень жаль, потому что я понимаю, что блин погибают люди, тупо ни за что. Так что ты, либо старый пень, давай уже доступ бить полностью, да, либо не надо вот этого, знаешь, на полшишечки, как говорится, на курсе. Зачем это? Чтоб что? Uh, да, уже насрать нам на ядерку должно быть. Потому что ну, они стреляют каждый день, обстреливают города, погибают люди каждый день. Они, они оз оз озверели конкретно уже. И что а нам делать? Терпеть и ждать, Ну так непонятно, сколько это продолжится uh -huh. еще. Давайте, так. Uh -huh. давайте уже влупим по ним. Ну, потому что это тоже, как бы, знаешь, уже не дело. Как ты считаешь, надо бить или нет? С одной стороны, я понимаю, что мы можем усугубить. А с другой стороны, я понимаю, что, ну, а что нам делать вообще? Типа сидеть молчать или как, как вообще? А что люди пишут в чате, что они думают? Как вы считаете, что надо делать? Какое ваше мнение? Но ну, опять-таки, понимаешь, да, позволил, вот тут правосудие. Но, опять-таки, мнимое правосудие, семерка кубков правосудия. То есть, я понимаю, почему здесь падает семерка кубков. Типа, это какая-то просто иллюзия сделать правосудие, создать ее. Потому что правосудие, это если бы мы тянули по ним ядеркой сейчас. У -у -у. Вот да. просто, чтобы Россия вот так вот взяла, вот как она появилась, так вот под землю ушла нахер. Просто. Это правосудие. А вот это, это просто какое-то показательное выступление, карта иллюзий. Ну, типа, типа, позволили там, пусть там, побалуются, да, карта шута. Ну, это, карта шута еще падает с, с иллюзиями рядом. Они тупо издеваются над нами. Так а для чего тогда они сделали такую заяву? Потому что нужно показать миру, как бы, что Америка ж не пальцем делана, что вроде как бы заступается и позволяет, и помогает, и так далее. Все. Это, это ну, чисто просто... Чисто для этого. Веер, да? Паль пальцы веером ты типа, это. Типа Шут. того. Карта шута и семерка кубков. Но я таких карт еще не видел сочетание. Поможет нам, если мы будем бить по куршению ракетами. Нет, пятерка Пентакли сразу падает. А получится так случайно, что ракета куда то прилетит немножко дальше, чем Куршина туда. Я думаю, что такое будет. Карта суда, карта маг. Падает сразу. Будет такое что-то. Ну, у них должно закончиться оружие, пятерка пентакли, туз пентакли, да. Они должны обнищать до нуля просто, прошу, чтобы страна просто голода, ну, пятерка пентакли, карта бедности. Угу. Не было же ресурса, давай так скажем, да. И... Ну как ни крути, все равно, видишь, показывают по картам, что типа по шкупкам, вот. Дьявол, десятка мечей. То есть нужно э, показать им силу. Прям, прям показать силу конкретно. Десятка мечей и дьявол. Это прям кепнуть по ним. Хорошенечко. Или кого-то прибыть. Ну да, или типа, чтобы этого козла убрать. Вот этого главного, который у них. Его смерть, если мы реально... Ну, хотя, опять-таки, у нас нет столько ракет стрелять по ним. Ну, карты, видишь, ракеты показывают. Карты показывают все равно ответку. Типа, должна быть ответка для того, чтобы они там о чем-то задумались. Но это только там в Библии, да, у христиане говорят, чтобы ударили по одной щеке, поставь вторую щеку. Ну, вот. У нет, меня нет. это вообще ужас какой-то. Так нельзя делать. Если тебя бьют по щеке, то дай, блин, с носаря просто голову, не знаю, об, об землю разбей, понимаешь? Нельзя, надо сдачи всегда давать. Из-за того, что, блин, из-за того, что Америка нас в такие рамки ввела, что мы сдачи нормально дать не могли все время. Они вот, вот допускают то, что допускают сейчас. Понимаешь? То есть нужно, карты говорят, что нужно показать свою силу. Десятка мечей и дьявол. Десятка мечей и дьявол. Ну, карты говорят, то да убейте вы их уже, наконец-то всех. Ну, хотят там что-то, да, Паш Пентакли падает, правосудие, восьмерка Пентакли, да, типа, да. Хотя действительно правосудие какого-то, вот показываю, не подтасовывала, что-то хотят они как-то наладить немножко структуру, систему. Не подтасовывала. Должны все равно, жезлов падает, тут кубка. Должны. Единственное, что мне кажется, что может быть такая ситуация, сейчас типа митинги эти пройдут, пройдет там месяц-два. И потом где-то вот я к тому, что может да. просто быть такая ситуация, что типа там пару месяцев будет тишины, а потом в России что-то разгорится. А кто сказал, что мы на Я думаю, что мы ударим. Колесница падает. Я просто а думаю, что, наверное, на ну, может, на мы еще купить? просто... А? На на куп... Да, ты правильно. Да-да-да, тут скупка вот. На купочине, это я про это именно. Пока не вижу ничего. Но какие-то планы есть. Вот карта мага, видишь, у нас. Какие-то планы будут строиться по одонечине. Движение. Шестерка мечей. Карта Луны и смерть. То есть что-то будет. Так, а Бенни туда не кинули ничего, типа ядерки какой-то, потому что я здесь смерть луна вот падает, понял? И дьявола спрашиваю, Открываю, карта дьявола падает. могут обстреливать чем-то ее, видишь? Химично сбоя, может быть? Ну, это прям луна, дьявол и смерть, это прям ядерку показывает. Три карты вот эти вот. вот. Боже, застосует тактично ядерную все же так и на Донечине. Ну, И давай так скажу. Донеччина в список, э, в список мест, куда они, в список мест, которые обсуждался у них, она входит. Давай так скажу. Здесь карты мне не очень нравятся. Это не значит, что это будет завтра, но это просто показывает, да, как план, типа какой-то определенный. То есть пока я не вижу здесь какой-то особо какого-то успеха и деоккупации прям полностью области. Какое-то движение есть у нас, какое-то движение есть у них. У них больше площадь по... по оккупации, давай так скажем. Но и мы тоже как бы ничего, потому что тройка кубков падает. Но мы сдерживаем каким-то образом, не знаю каким образом мы сдерживаем, но mm. молодцы мальчики. Но смерть дьявол и луна мне не нравится. То, что падает вот этот. Вот. То есть они, в принципе, могут что-то вычудить там. Может это какая-то станция атомная. Oh, Потому что в прошлый раз, когда мы смотрели, это было еще полгода назад, там я по, Донецку, по Донецкой области падала, что куда-то ударят они по, что я там предсказывала, я не помню. И ударили вот недавно абсолютно по какому по чи по станции. Почему-то, короче, ударили они. Вот тут такая, такая же ситуация какая-то может быть. Ну, вчера по Кременчуцке. Чи ты маешь на ранее... Д... Я про Донецку. А, слову, было, было на Курахевску. Так что-то вот <звязано> я не помню уже, там люди кидали, я там так... Вот что-то с этим связано. Тут прям луна, смерть и дьявол. Что-то будет, конечно, и ту спинтакли. Может быть, станция, может быть, ядерка. Ну да. Еще стрелять не будут сто процентов. Буду стрелять еще. Вот, блядь, могут попасть, конечно, туда. Вот башня, оно повешенный падает. Сразу с реводосховоча падает. Угу, вот угу. Ну, могут попасть. Рыбанчик не під воду? Я не думаю, но попасть могут туда точно. Не думаю. Ну... Кое по картам падает, тут не очень. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Okay, Короче, okay. стрелять буду точно и в Киевское тоже, поэтому аккуратно вот к среднему примите просто. Потому что это Кременчугскую это раз 300 говорила, наверное, Я не знаю, если не 300, не 310. Ну смотри, все равно пятерка мечей. Короче, знаешь что? Тут карта Юга опять вот падает. Я просто помню, что когда я смотрела в прошлый раз Запорожье, Запорожскую область, давай так, не Запорожье, а Запорожье еще дойти надо, угу. там показывала, что ноябрь это будут обстрелы лютейшие, но, в принципе, так и проигралось. А да. декабрь э, декабрь это будет наступательные какие-то наступления, операции и так далее. То есть я переживаю все-таки, чтобы не было никаких наступлений зимой. Но пятерка мечей это бои, то есть я думаю, что в Запорожской области могут быть какие-то бои, потому что пятерка мечей так просто никогда не падает. Пятерка мечей часто падает на державников, когда они по Сумщине не ходят туда-сюда. Uh -huh. А да, мы на Запорожскую область просели, то есть я так подозреваю, что там все-таки будет что-то. Ну это опять-таки это не полномасштабно, так чтобы захватили, да? Это просто вот, ну, ну будет. Они будут сто процентов. Разговор будет сто процентов, но пятерка мечей пересрутся все между собой и а... Ну, тут показывают, вот, что обмен будет, но мертвые тут люди, вот, десятка мечей. Обмен. Ну, такое. Десятка мечей, вот, четверка мечей, тут уже забудет обмен. Думаю, что в конце месяца должен быть. Плюс-минус, сейчас, подожди, ну, конец, подожди, конец месяца, и начало, начало следующего месяца. И начало следующего месяца думаю пошкупка десятка пентаклей падает где-то там мертвые должны быть первые на обмен. это какая вообще область какая Покровск? Донецком, -ка. Донеччина. Ну по-прежнему две видишь дво, двойка мечей падает две части по-прежнему еще У -у -у. то есть пока не падает оккупации тут суд падает рядом двойка мечей тягают в разные стороны этот Покровск туда-сюда. Что мы бачим, надеюсь? карта умеренности, есть. видишь, это, это долго, тягомочено долгая, типа ни туда, ни сюда, не оккупировать, не ни деоккупировать, ничего, так вот оно будет. Mm -hmm. mm -hmm. Ну, пока две части показывают. Надеюсь, что, что оккупации не будет, потому что бои, да, бои падают. Пятерка мечей, башни, обстрелы, бои. И две части все равно показывает не знаю чем мы там удерживаем его покровск. удержим покровск спрашиваю спрашиваю удержим или нет семерка кубков падает карта иллюзий окупирует покровск но все равно видишь оккупирует покровск они двигаются на двойка пентаклей ну вот так вот оно. 50 на 50, двойка все равно. Вот там двойка мечей, здесь двойка пентаклей. Вот так вот все равно. То есть пока еще нет, но движение идет. Да, они в ту сторону двигаются, и там, конечно, пятерка мечей, бои идут. Все на свете, но... Все равно, типа, видишь, тройка кубков падает у нас. Мы их все равно как-то удерживаем, как никак не странно. И видишь... Ой, Боже. Я все равно считаю, что где оккупируется Херсон. Где оккупируют, где выбирающий Херсон. Покажи нам. Да, карта звезды на это падает. Чудово. Тройка да? Хорош, хорошо, очень хорошо. Прям хорошо. До конца этого року, да? Нет. Нет. Ну как до конца у если остался один месяц? Тут жезлов должны. Хорошо. Башни тоже, же. Ну должны. Я все равно считаю, что Украина в конечном итоге ядерку вернет себе. Каким-то образом. Но я вот прям знаю, что да. Это будет очень замечательно и хорошо, если мы еще с Америкой не договорились об этом. Mm -hmm. Ну, хотя я думаю, что пока еще, может, и нет, наверное, когда Трамп придет, может, тогда можно будет как-то это сделать. Ну, пока не бачу всего. Надеюсь, что так и будет, но пока не вижу, честно. Если бы нет, ну, тиснится, я уверена. Повешенный. Повешенный про ограничения говорит. То есть кому-то mm -hmm. можно, кому-то нельзя. Но нет. То есть полностью закрытой не будет. Если бы сейчас выпала бы четверка мечей, например, с смертью или с чем-то, сказала бы, что это за гетто. Mm -hmm. А тут нет такого. Это повешено. Это временно, типа. Временные рамки, временное ограничение в связи с ситуацией. Арестович 2.0. Ну... Спрашиваю, для чего он это сказал? Шут и опять семерка кубка в этом. Ну, Арестович 2.0 называется. Может, что все, все так таки там я Нет, нет Арестович 2.0. Нет. Ничего он не знает. Я в это не верю.